Суровый север, мой исконный дом, твоя краса не броска и нежна, но в сердце чувствознающем моем красоты мест других затмит она. Дни лета севера светлы, длинны, зима ж ночей сиянию отдана. Великолепием ночи дни полны, свет несказанный север дарит нам. Я северное небо искони любила и люблю еще сильней. Пылающие звездные огни шлют озарение душе моей. Душа здесь с незапамятных времен находит вдохновение и приют. Кто был хоть раз на севере рожден, того пути на север вновь вернут. Тихо падает снег, тишина, тишина. Словом громким ее не нарушу. Благодатью молитвы пусть полнит она красотою плененную душу. Как на рану бальзам, красота за окном. Злоба дня красоте не помеха. Красота отзывается в сердце моем дивно звучным серебряным эхом. Взгляните, пространство, волнуясь, сияет, а как удивительна ткань полотна. Узор разных мыслей ее украшает, и нить доброй мысли в узоре видна. Различна окраска пространственных нитей, их прочность, созвучие, стремление, длина, но как необычно сияет. Взгляните, нить мысли благой, как прекрасна она. Пусть помнят все те, кто добро помышляет, им много для мира свершить суждено, ведь каждая добрая мысль укрепляет своей добротой бытия полотно.